Все начинается с одного, почти незаметного звука, с легкого сухого скрипа в колене, когда вы поднимаетесь по лестнице, или с ноющей, тянущей боли в пояснице после работы в саду. Первая мысль, которая приходит в голову большинству из нас – ерунда. Просто устал, отдохну, и все пройдет. Мы привыкли считать боль в суставах таким же неизбежным спутником старости, как морщины или седина. Мы учимся не обращать на нее внимания, жить с ней, а порой даже гордиться своей способностью терпеть. Эта история началась у Владимира Кузьмича, бывшего строителя, лет 10 назад. Ему было 65, и он, вставая утром с кровати, впервые почувствовал в колене резкий, будто ржавый, хруст и короткую простреливающую боль. Как человек, привыкший к физическим нагрузкам, он лишь поморщился и пошел дальше. С тех пор этот скрип стал его постоянным спутником. Сначала он появлялся только по утрам, потом стал напоминать о себе при каждом подъеме по лестнице. Затем боль стала постоянной, тупой, ноющей, изматывающей. Владимир Кузьмич научился с ней жить. Он приспособился, стал меньше ходить, избегал лестниц, а вставая со стула, всегда опирался на руки. На вопросы жены он отвечал по-мужски коротко. Нормально все, поноет и перестанет. Он искренне считал, что терпеть боль – это проявление силы характера. Он не знал, что эта доблесть медленно, но верно крадет у него свободу движения и радость жизни. Использование такой узнаваемой истории, основанной на конкретной боли аудитории, является ключевым элементом для захвата внимания с первых секунд. Главная ошибка, которую мы совершаем, это наше отношение к боли. Мы воспринимаем ее как врага, которого нужно либо победить силой воли, либо игнорировать. Но на самом деле боль – это не враг, боль – это сигнал. Представьте, что в вашем автомобиле на приборной панели вдруг загорелась красная лампочка давления масла. Что вы сделаете? Вы же не станете заклеивать ее черной изолентой и с гордостью говорить «Я сильный водитель, я могу ехать и с горящей лампочкой». Это было бы абсурдно. Вы немедленно остановитесь и поедете в сервис, чтобы выяснить и устранить причину. Боль в суставе – это та же самая красная лампочка. Это сигнал от вашего тела, которое кричит «Внимание! В этом механизме началось разрушение. Прекрати нагрузку и обрати на меня внимание». Когда мы терпим и продолжаем жить, как ни в чем не бывало, мы делаем то же самое, что и водитель с изолентой. Мы игнорируем сигнал, позволяя двигателю, то есть нашему суставу, разрушаться дальше. Хрящевая ткань продолжает стираться, воспаление становится хроническим, и однажды мы обнаруживаем, что двигатель заклинило окончательно. Хорошо, скажете вы, если боль – это сигнал прекратить нагрузку, значит нужно обеспечить суставу полный покой. Если болит колено, нужно меньше ходить. Если ноет спина, нужно больше лежать. Эта логика кажется железной, и многие люди, к сожалению, ей следуют. Они начинают беречь себя, ограничивать движение, и постепенно их мир сужается до 4 стен. И это второе огромное и опасное заблуждение. Да, в момент острой, резкой боли суставу действительно нужен временный покой. Но для сустава с хронической ноющей болью полный покой – это медленная смерть. Дело в уникальном строении нашего суставного хряща, той самой гладкой прокладки, которая позволяет костям легко скользить. В хряще нет собственных кровеносных сосудов. Он не может получать питание и кислород напрямую из крови, как мышцы или кожа. Все свое питание он получает из суставной жидкости, которая его омывает. А теперь самое главное, чтобы хрящ напился этой питательной жидкости, он должен работать как губка. Когда мы двигаем суставом, хрящ сжимается и выдавливает из себя отработанные продукты. Когда мы разгибаем,
он, как губка, впитывает в себя свежую, богатую питательными веществами жидкость. Получается парадокс. Чтобы сустав жил и восстанавливался, он должен двигаться. Полный покой лишает хрящ питания, и он начинает деградировать еще быстрее. Так что же делать? Двигаться нельзя, и не двигаться тоже нельзя. В следующей части мы разберем первое и самое главное правило жизни без боли в суставах. Мы поговорим о том, какое движение является для них целительным лекарством, а какое – разрушительным ядом. Мы остановились на главном парадоксе. Чтобы сустав перестал болеть, он должен двигаться. Эта идея может показаться нелогичной и даже пугающей. Инстинкт кричит нам: «Болит, не трогай». Но первое и самое главное правило жизни без боли в суставах гласит: движение – это лучшее лекарство. Но с одной очень важной оговоркой – движение должно быть правильным, плавным и безболезненным. Наша задача – не ставить рекорды и не разрабатывать сустав через силу, а обеспечить ему необходимое питание. Предлагая конкретное и empowering решение для зрителей, мы следуем основной стратегии нашего канала – давать надежду и практическую пользу. Чтобы понять, почему движение так необходимо, давайте снова воспользуемся простой метафорой. Представьте, что суставной хрящ – это губка, а суставная жидкость, которая его окружает – это вода, насыщенная всеми необходимыми питательными веществами. У нашего хряща нет кровеносных сосудов, поэтому он не может получать питание напрямую из крови. Он питается исключительно из этой суставной жидкости. Но как ему это сделать? Только с помощью движения. Когда мы сгибаем сустав, хрящ сжимается как губка и выдавливает из себя отработанную жидкость с продуктами распада. Когда мы разгибаем сустав, давление спадает, и хрящ как губка впитывает в себя свежую порцию питательной жидкости. Получается, что каждое плавное движение – это акт кормления для нашего хряща, а длительный покой, наоборот, обрекает его на голод. Кровь может быть полна полезных веществ, но без движения они просто не дойдут до адресата. Именно поэтому люди, которые из-за боли начинают вести сидячий образ жизни, замечают, что со временем боль и скованность только усиливаются. Итак, двигаться нужно. Но как двигаться, чтобы не навредить? Существует золотой стандарт упражнений при артрозе, которые основаны на 3 простых принципах. Принцип 1 – движение без веса. Самые полезные упражнения – те, где на больной сустав не давит вес вашего тела. Плавание и аквааэробика. Вода – лучший друг больных суставов. Она снимает нагрузку, но при этом создает мягкое сопротивление, тренируя мышцы. Велотренажер. При правильно отрегулированной высоте сиденья это прекрасный способ заставить коленные и тазобедренные суставы работать без осевой нагрузки. Принцип 2. Плавность и полный диапазон. Ваша цель – не скорость и не сила, а медленное и контролируемое движение в полном, но комфортном для вас диапазоне. Суставная гимнастика – это основа основ. Ее можно и нужно делать каждый день, можно даже не вставая с кровати или сидя на стуле. Для коленей. Сядьте на высокий стул, чтобы ноги не доставали до пола. Медленно, на 4 счета, выпрямите одну ногу до параллели с полом. Задержитесь на секунду. Также медленно на 4 счета опустите. Повторите 10-15 раз для каждой ноги. Для тазобедренных суставов лягте на спину. Медленно подтяните одно колено к груди, насколько позволяет боль. Плавно верните ногу в исходное положение. Для позвоночника упражнение «Кошка-корова», которое выполняется стоя на четвереньках. На вдохе плавно прогните спину, на выдохе также плавно округлите. Принцип 3. Регулярность важнее интенсивности.
Лучше делать 10-минутную гимнастику каждый день, чем часовую тренировку раз в неделю. Регулярность – ключ к постоянному питанию хряща. Чего следует категорически избегать? Приседаний с весом, прыжков и бега, особенно по асфальту, любых резких движений и упражнений через боль. Итак, мы научились правильно кормить наши суставы движением. Но чтобы эта еда была по-настоящему питательной, нужно обратить внимание и на то, что мы кладем в рот. В следующей части мы поговорим о втором правиле – о противовоспалительной диете. Итак, мы с вами научились правильно двигаться, чтобы кормить наши суставы. Это первый и самый важный шаг. Но представьте, что вы пытаетесь отремонтировать деревянный дом, в котором тлеет внутренний пожар. Что бы вы ни делали, огонь будет медленно, но верно разрушать конструкцию изнутри. Боль в суставах при артрозе – это не просто механический износ. Это в первую очередь хроническое воспаление. Тот самый тлеющий пожар в вашем суставе, который вызывает отек, скованность и постоянную ноющую боль. И то, что мы едим каждый день, может либо подбрасывать дрова в этот костер, либо наоборот заливать его водой. Поэтому второе главное правило жизни без боли гласит: ваша еда должна бороться с воспалением, а не провоцировать его. Обсуждение питания является неотъемлемой частью нашего подхода к здоровью тела и души, позволяя предложить зрителям целостную картину заботы о себе. К сожалению, многие продукты, которые стали привычной частью нашего рациона, являются мощными провокаторами воспаления. Они как бензин для нашего внутреннего пожара. Если вы хотите уменьшить боль, потребление этих продуктов стоит свести к минимуму. Сахар и белая мука – это враг номер один. Сладости, выпечка из белой муки, сладкие газированные напитки, макароны – все это вызывает резкий скачок сахара в крови, который, в свою очередь, запускает каскад воспалительных реакций в организме. Трансжиры и избыток омега-6. Искусственные трансжиры содержатся в маргарине, спредах, фастфуде, магазинной выпечке. Это прямой яд для организма. Кроме того, важно соотношение жирных кислот омега-6 и омега-3. В обычном подсолнечном масле очень много омега-6, которые в избытке способствуют воспалению. Обработанное красное мясо, колбасы, сосиски, копчености содержат вещества, которые также поддерживают огонь воспаления в теле. Хорошая новость в том, что природа дала нам целую армию продуктов пожарных, которые эффективно борются с воспалением и помогают облегчить боль. Сделав их основой своего рациона, вы создадите в организме противовоспалительную среду. Жирная рыба – это ваш главный союзник. Скумбрия, сельдь, лосось, сардины, богатые омега-3 жирными кислотами – это самые мощные природные борцы с воспалением. Старайтесь включать такую рыбу в меню 2-3 раза в неделю. Оливковое масло первого холодного отжима. Замените им подсолнечное масло. Оно содержит вещество олеокантал, которое по своему действию схоже с ибупрофеном. Используйте его для заправки салатов. Яркие овощи и ягоды. Чем насыщеннее цвет овоща или ягоды, тем больше в нем антиоксидантов, веществ, которые нейтрализуют молекулы, поддерживающие воспаление. Ваши лучшие друзья – брокколи, шпинат, сладкий перец, помидоры, свекла, а также черника, вишня, клюква, черная смородина. Специи. 2 специи заслуживают особого внимания. Куркума. Ее активное вещество куркумин – признанный во всем мире борец с воспалением. Добавляйте щепотку в рис, к курице, в овощные блюда. Для лучшего усвоения ее рекомендуется употреблять с черным перцем. Имбирь. Обладает выраженным обезболивающим и противовоспалительным эффектом.
Заваривайте свежий имбирь как чай или добавляйте в пищу. Зеленый чай богат полифенолами, которые также помогают снизить воспалительную реакцию в организме. Мы научились правильно двигаться и правильно питаться, чтобы уменьшить боль. Но есть еще один фактор, который может свести на нет все эти усилия, создавая на наши колени и позвоночник непомерную нагрузку каждый день. В следующей части мы поговорим о третьем правиле – контроле веса. Мы с вами научились правильно двигаться, чтобы питать суставы, и правильно питаться, чтобы потушить в них пожар воспаления. Это два мощнейших инструмента. Но есть еще один фактор, который может свести на нет все наши усилия. Это слон в комнате, о котором бывает неловко говорить, но молчать о котором преступно. Это лишний вес. Третье и, возможно, самое важное правило для здоровья коленей, тазобедренных суставов и позвоночника гласит: каждый лишний килограмм на вашем теле – это тонна дополнительной разрушительной нагрузки на ваши суставы. Контроль веса – это не вопрос эстетики или моды. Для человека с больными суставами это вопрос сохранения способности ходить. Давайте отбросим эмоции и посмотрим на простую, но шокирующую математику. Ученые-биомеханики подсчитали, что при обычной ходьбе по ровной поверхности наши коленные суставы испытывают нагрузку, которая в 1,5 раза превышает вес нашего тела, а при подъеме по лестнице в 2-3 раза. Но самое главное – это эффект именно лишнего веса. Запомните эту формулу. Каждый лишний килограмм веса вашего тела создает дополнительную нагрузку на коленные суставы в 3-4 килограмма при ходьбе. Давайте посчитаем. Если у человека 10 лишних килограммов, то при каждом шаге его колени получают дополнительный удар весом в 30-40 килограммов. Представьте, что вы при каждом шаге поднимаете и опускаете 5-летнего ребенка. А теперь представьте, что вы делаете 5000 таких шагов в день. Какая хрящевая ткань выдержит такое издевательство? Этот постоянный избыточный пресс буквально стирает, раздавливает наш суставной хрящ, ускоряя развитие артроза в разы. Эти цифры могут пугать и даже вызывать чувство безнадежности. Кажется, что сбросить 10, 15, 20 килограммов в пожилом возрасте – это невыполнимая задача. Но я хочу рассказать вам историю Галины Ивановны, которая доказывает, что даже маленькая победа может привести к огромным переменам. Эта история, основанная на боли и ее преодолении, призвана дать надежду и мотивацию. Галине Ивановне было 68. Всю жизнь она была, как говорят, женщиной в теле и не слишком из-за этого переживала. Но последние годы боль в коленях стала невыносимой. Она с трудом ходила по магазинам, отказалась от поездок на дачу. Но самой большой ее болью было то, что она не могла поиграть со своим 5-летним внуком. Он просил ее сесть с ним на пол, чтобы собрать конструктор, а она не могла. Не потому, что не хотела, а потому, что знала. Сесть-то она, может, и сядет, а вот встать обратно самостоятельно уже не сможет. Этот момент, когда она была вынуждена отказать внуку, стал для нее точкой кипения. На приеме у врача, ожидая рецепт на новые, более сильные обезболивающие, она услышала неожиданное. «Галина Ивановна, я могу выписать вам лекарства, но мы будем лишь глушить симптом. Главный враг ваших коленей – это лишние 15 килограммов. Давайте не будем ставить невыполнимых задач. Наша цель на ближайшие полгода – убрать всего 5 килограммов, не больше. Давайте попробуем». Врач не посадил ее на строгую диету. Он просто дал ей те советы, о которых мы уже говорили. Он посоветовал ей заменить булочки и конфеты на ягоды и фрукты, заменить жареную картошку на печеную, а подсолнечное масло на оливковое. И начать двигаться, не ходить по 10 километров, а делать 15-минутную суставную гимнастику на стуле и по 20 минут в день
медленно гулять по парку. Галина Ивановна отнеслась к этому скептически, но решила попробовать. Вес уходил очень медленно, по килограмму в месяц. Но уже через 2 месяца, сбросив всего 2 килограмма, она заметила, что ночная боль в коленях стала слабее. А когда через полгода она достигла своей цели и весы показали минус 5 килограммов, ее жизнь изменилась. Боль не ушла полностью, но из изматывающей и постоянной она превратилась в терпимую и редкую. Она смогла дольше гулять. Она вернулась на дачу. И однажды, придя в гости к детям, она, к изумлению всей семьи, сама села на ковер к внуку и сказала: «Ну показывай, что мы сегодня строим». Ее история – лучшее доказательство того, что даже небольшая потеря веса, всего 5-10% от общей массы тела, может привести к огромному облегчению боли и возвращению к полноценной жизни. Мы укрепили суставы изнутри с помощью движения и питания и сняли с них лишнюю нагрузку. Но что делать с болью, которая осталась? В заключительной части мы поговорим о простых и безопасных способах облегчить дискомфорт и о самом главном – о мудром отношении к своему состоянию. Мы с вами укрепили суставы изнутри с помощью правильного движения и питания. Мы сняли с них лишнюю, разрушительную нагрузку, поработав над весом. Но что делать с болью, которая все еще приходит? Ведь артроз – это хроническое состояние, и полностью избавиться от дискомфорта, к сожалению, удается не всегда. 4 правило научит вас пользоваться 2 самыми простыми, древними и безопасными помощниками в борьбе с болью, теплом и холодом. Главное – знать, когда и что применять. Когда использовать тепло. Тепло – это ваше лекарство от хронической, ноющей, тупой боли и утренней скованности. Как это работает? Тепло расширяет сосуды, улучшает кровообращение в области сустава, помогает расслабить напряженные мышцы вокруг него и снижает тугоподвижность. Что делать? Теплый душ или ванна утром – лучший способ снять утреннюю скованность. Обычная грелка, завернутая в полотенце, приложенная к больному колену или пояснице на 15-20 минут. Прогретый мешочек с солью или крупой – старый народный метод. Теплый шерстяной шарф или пояс, которым можно обернуть больное место. Важно! Тепло должно быть приятным, а не обжигающим. Не используйте тепло при остром воспалении, когда сустав горячий и опухший, это только усилит отек. Когда использовать холод? Холод – это ваша скорая помощь при острой, резкой боли, отеке и покраснении. Например, если вы неудачно повернулись или перегрузили сустав. Как это работает? Холод сужает сосуды, что помогает уменьшить отек и внутреннее воспаление. Кроме того, он обладает легким замораживающим эффектом, снижая чувствительность нервных окончаний. Что делать? Пакет с замороженными овощами, горошек, кукуруза из морозилки – идеальный вариант, так как он хорошо облегает сустав. Специальный гелевый пакет, который можно хранить в морозилке. Кубики льда в полиэтиленовом пакете. Важно! Никогда не прикладывайте лед прямо к коже. Обязательно заверните его в тонкое полотенце. Держите холодный компресс не более 15-20 минут, чтобы не вызвать обморожение. Это последнее и, возможно, самое главное правило. Оно касается не столько тела, сколько нашего духа и разума. Вы можете идеально выполнять все упражнения и правильно питаться, но если вы психологически остаетесь жертвой своей болезни, боль все равно будет управлять вашей жизнью. 5 правило гласит: перестаньте быть рабом своей боли, станьте ее грамотным управляющим. Этот фокус на психологическом состоянии и заботе о душе является ключевым для нашего канала. Принятие
не значит смирение. Принять свой диагноз не значит опустить руки и сказать: «Ну все, жизнь кончена». Это значит честно признать: «Да, у меня есть эта проблема, теперь мне нужно научиться с ней жить так, чтобы она мне не мешала». Планируйте свою активность. Грамотный управляющий знает ресурсы своей компании. Научитесь чувствовать свое тело. Если вы знаете, что завтра предстоит поездка по магазинам, сегодня лучше отдохнуть и не перегружать себя. Распределяйте нагрузку равномерно. Не вините себя за плохие дни. При хронической боли неизбежно бывают дни, когда болит сильнее. Не ругайте себя за то, что в этот день вы не можете сделать все, что запланировали. Позвольте себе отдохнуть без чувства вины. Ищите маленькие радости. Боль имеет свойство заполнять собой все сознание. Ваша задача – сознательно смещать фокус внимания. Включите любимую музыку, позвоните хорошему другу, посмотрите старую комедию, почитайте интересную книгу. Чем больше в вашей жизни будет позитивных эмоций, тем меньше места в ней останется для боли. Вот и все 5 главных правил. Давайте повторим их. Первое. Правильное движение для питания суставов. Второе. Противовоспалительное питание для снятия внутреннего пожара. Третий. Контроль веса для снятия лишней нагрузки. Четвертое. Грамотное использование тепла и холода для облегчения симптомов. Пятое. Мудрое отношение к своему состоянию, где вы управляющий, а не жертва. Цель этих правил – не волшебное исцеление. Цель – вернуть вам контроль над своей жизнью. Цель – доказать, что диагноз артроз – это не приговор к неподвижности и страданиям. Это новые условия игры, в которых можно и нужно научиться выигрывать. Выигрывать не боль, а качество жизни. Каждый день, прожитый без изматывающей боли, каждая прогулка, совершенная с удовольствием, каждая игра с внуками – это ваша личная, огромная победа.